Уходит год. Подходит год к концу, как парусник к причалу. А кажется, вчера был только старт, как будто бы вчера ему было начало. Увы, вот финиш, жизнь не повернешь назад. А год прошедший, был ли он с плодами? Что доброго ты сделал в этот год? И там не так, и то не так, а ведь не за горами конец пути и вечность переход. Проходят годы, подводя итоги, порой жалеем мы не в силах их вернуть. Встречаем радости, встречаем и невзгоды перед очами Господа земной наш путь. Ты помни путь, который вел Спаситель, те милости, что видела душа твоя. Сегодня вновь звучат слова «За все благодарите», от сердца пусть несется Господу хвала. Грядущий год сокрыт от нас, он тайна, не властны мы над ним, не можем изменить, а времени почти уж нет, ведь не случайно Господь нас призывает сегодня их, им ценить. А мы порой бываем равнодушны, оттого так часто мы скорбим, что порой бываем непослушны, желания Божьи заменяя на свои. И вот уходит год, назад не возвратится, он дымкой растворяется вдалеке, а в этот час так хочется склониться, припасть к тебе, Господь, в смирении и в мольбе. Взгляни, Господь, сегодня с высоты небес на твой народ, склоненный пред тобою. К тебе взываем мы, небесный наш Отец, ты возлюбил нас вечною любовью. Часы бегут, секунды торопя, года не вереницей в вечность улетают. Господь нам говорит: я с вами навсегда, и ветры жизни пусть нас не пугают. Аминь.